веет осенней прохладой от вод пруда лесного. И утки ко мне подошли. Десант утиный. Утиный десант. Ну-ка. И одни утки. Ни одного селезня. Куда подевали мужиков? А? Где ваши мужики? Посмотрим. Нет, не видно. Не видно. Ворона или ворон каркает? Непонятно. По голосу не поймешь. Короче, осень приближается. Пруд холодный. Уточки, уточки, уточки. Прям под ногами кормятся. Ай, красотки. Ну ладно. Ну, кричит. Кричит, что-то хочет. Угу. А вот и я на берегу пруда. Всем привет. Да что ты орешь-то? Он орет, а?